Сегодня у нас 22 мая 2023 года. Вот такой тихий, спокойный вечер сейчас на Москва-реке. И ко мне навстречу идет пассажирский теплоход. Вот он. Красавец. Белый. Ух ты, рыба плеснулась. О, как идет быстро. Башкоркостан. Теплоход называется. Здоровски идет, быстро. Пассажиры наблюдают. За красивыми берегами. Ладно. Желаем ему счастливого пути к этому красивому белому теплоходу. Такие волны пошли после него. Солнышко. Сегодня даже гроза была вечером. Небольшая. В стороне где-то. Вот это уходит даль. Отличный вечер.